Категорически не согласен. Для нас это родина. Якутия – это территория с размером с Индию. И я на них как бы так чихал. Абсолютно уверен, что как раз именно сейчас время крупных проектов внутри страны. Есть несколько таких критически важных, на мой взгляд, отраслей, которые все-таки мы должны в стране у себя производить. Так, не зависеть ни от дружественных, ни от дружественных стран. Лучше бы средства все-таки направлять всегда внутрь страны, нежели их хранить там где-то на счетах в зарубежных банках. Мне просто бы хотелось, чтобы все-таки вот наш экономический, финансово-экономический блок на такие территории, как Якутия, обращал все-таки особое внимание. Просто с людьми поговорить, встретиться, с жильцами аварийных домов, просто там с посетителями парков, в магазины иногда захожу, в церкви захожу, с людьми разговариваю. Уверен, что мы все равно выход найдем.